Сынок, настал момент определиться. Я мужчина. Я не про это. Кем ты хочешь стать, когда вырастешь? Космонавтом? Нет. Полицейским? Нет. Спасателем? Нет. А кем? Рэпером. У меня горит задний габарит. Я передумал. Я хочу быть лирическим певцом. Hey! You brought me up, believer! Believer! Yeah! Я хочу стать депутатом. Ты хочешь власть? Я хочу власть. Нет! Я хочу быть футболистом. Держи стул и иди пи*** людей. Опан Gangnam Style.